Эй, приветствую вас! Это второй выпуск из города Сиань. Мы продолжаем исследовать город, гуляя с нашим хостом Фрэнком. И в этой серии мы немножко прогуляемся по городу Сиань, затем отправимся домой к Фрэнку, где у меня будет возможность показать вам квартиру за 80 тысяч евро. Дальше мы посмотрим, как робот делает кофе за 13 юаней, и куда уж без местной кухни. Покажу вам несколько блюд китайской кухни. А первое, что мы встретили в городе, это зоомагазин. В таких вот клетках живут котики, и их здесь продают, то есть они стоят просто на улице. А внутри магазина продают такого вот шпица. Какой он красавчик. Дружочек. Дружочек. Какой он дружелюбный. А вот та самая машина, которая распыляет воду. А это сделано для того, чтобы снижать загрязнение воздуха в городе. То есть она за собой оставляет кучу пара, которые оседают вместе со всеми загрязнениями, пылью и так далее. Наш гид сказал нам, что эта улица очень дешевой еды и одежды. Пока что мы не пойдем проверять, потому что мы делаем очень быструю экскурсию по городу. Но обязательно зайдем в какое-то место и посмотрим, какие цены. Ничего интересного на улице не нашли, кроме крабов за 13 юаней. И у такого вот магазина, торгующего исключительно красной атрибутикой Китая. И таких вот толстовок от Google Translate. Пару слов, кстати, написано правильно. А вот буквально за углом находится фудкорт, куда нас и привел Фрэнк. И говорит, что еда здесь дешевая и очень вкусная. Так что сейчас мы проверим. Кстати, обратите внимание, что у повара надета только одна перчатка. Так что наполовину я в безопасности. А вот этот вот симпатичный мальчик и есть наш хост Фрэнк. Сейчас мы попробуем блинчик, который такого зеленого цвета. И внутри куча овощей. Ну, что-то зеленое, короче говоря. Немного острое, но очень вкусно. На каждом столе очень много китайских палочек. Если честно, мне очень жалко выкидывать после одного использования, потому что они одноразовые. На мой взгляд, их вполне спокойно можно протереть и пользоваться еще раз, хотя бы 2-3 раза, может быть, один день. Потому что дома у себя я иногда так делаю, когда их мою, как обычную посуду, и пользуюсь буквально несколько раз, и вполне нормальный результат. Сейчас мы попробуем китайское блюдо, которое визуально напоминает манты. Внутри овощи и сыр тофу. И, честно говоря, даже взять с трудом могу. Вот так они выглядят. Мягкое тесто, а внутри овощи. Про вкус я ничего не скажу, потому что прошлый блинчик, он был очень острый, поэтому сейчас жжет очень язык, поэтому я не знаю какого это вкуса, честно, просто острый. Еще и горячее. Внутри масло, поэтому это ощущается более таким ближе, наверное, какой-то итальянской кухне, мне кажется. Все. Мы сейчас на троих покушали 2 блинчика, потом мы такую огромную порцию макарон, точнее noodles. И вот по типу как манты, 4 штуки были с мясом, 4 штуки были с овощами и тофу. И наш друг пошел еще заказывать. Я не знаю на самом деле, насколько много можно кушать, но я ужасно уже сыт.
Даже несмотря на то, что мы даже не ели еще ничего практически. Ну, я имею в виду, съели только 2 блинчика и вот эти вот манты, так называемые. А еще китайцы любят кушать чеснок вместе с пастой. Вот у них специально чистят чеснок, несколько долек, и едят с пастой, говорят, что остро. Я попробовал один кусочек, если честно говоря, он вообще не острый, прям вообще. На мой вкус. Ну, конечно, мы ели на острую еду, поэтому после этого уже атрофируются вкусовые рецепторы. Вареные камни. Это вспышки дорожного видеонаблюдения на улицах Сианя. Причем от этих вспышек устают глаза, даже как у пешехода. По яркости это похоже на вспышку от фотоаппарата. Просто представьте себе ездить каждый день на таких дорогах. Вот эта квартирка, в которой мы остановились по каучсерфингу. Нам дали его владение, потому что сам хозяин здесь не находится. Ну, квартирка на самом деле с натяжкой, потому что здесь вот одна такая ниша для кровати. Здесь еще одна, так скажем, полукомната, полуниша. Я не знаю, что здесь будет, но пока что здесь 2 столик и 2 стула. Вот один стул, вот второй. И балкончик. Вот такой вот небольшой балкончик. И цена всего этого чуда в районе 80 тысяч евро. Самое интересное, как работает унитаз. И вообще в целом, как он даже выглядит. Очень необычно. Надо дернуть за этот рычаг. Точнее, вниз его нажать. Честно говоря, немножко необычно. Еще довольно классная панель. Вот ее можно включить. Подсветка. Регулируется яркость и цвет. Очень яркая и вообще, на самом деле, классная штука. И всего лишь это встроено в зеркало. А вот вид из окна. Мы живем в новостройках, а точнее в квартире в новом доме. Квартиру нам предоставил наш китайский друг Фрэнк. На территории жилого комплекса находится несколько домов, территория огорожена забором, а внутри очень аккуратный зеленый парк. Мне, если честно, очень стыдно, но мы прозвали Фрэнка Фау Юань, потому что на вопрос о цене Фрэнк почти всегда отвечал «Фау Юань». А когда рассказали ему об этом, он очень дико смеялся. Но на самом деле мы с ним очень хорошо подружились, и поэтому он часто передразнивал. Точнее, он пытался повторять все слова, которые произносим мы, когда мы говорили по-русски. А это для любителей заглядывать в окна. Вот окна прямо напротив. Кстати, сейчас уже середина декабря, до Нового года осталось буквально пару дней. И в квартире нет отопления, то есть нет просто батарей. Теплого пола тоже нет, он реально холодный. И даже окна, если посмотреть, то окна, они реально, ну, балконные окна, то есть однокамерные, щели, то есть они даже не закрываются нормально. Но действительно в квартире тепло. Есть, конечно, газ в квартире, вот он, кстати, газ, но он не подключен. Еще интересное решение – это раковина на балконе. Наш хост сказал, что он хочет просто мыть лицо здесь в теплое время, то есть когда будет жара. Но мне кажется, что скорее всего здесь будет кухня, потому что здесь вот раковина, а с этой стороны газ. Так что скорее всего здесь будет газовая плита. Еще подметил интересный момент, что здесь как раз между этажами есть пространство для кондиционеров. Вот у кого-то есть, у кого-то еще нет. Потому что это новый дом и еще не все въехали. Вот непосредственно наш балкончик малюсенький, то есть наше окно и пространство для кондиционера. Хотя вначале казалось, что это балкон, если на случай пожара, туда можно спрятаться и как-то скрыться от огня, от дыма. Здесь можно воспользоваться водичкой. А вот наше окно, 6-й этаж.
китайцы любят большие машины, европейские и американские. Просто обратите внимание вот на этот вот Ford, огромнейший. Настолько огромный, что даже не помещается на тротуаре. А это парковка для крупного электротранспорта. Очень удобная вещь, потому что на них можно ездить в любом направлении. Хоть по встречке, хоть по пешеходным, как хочешь. А это зимний вариант с варежками и тентами защиты от ветра. Вот наш жилой комплекс, и мы вышли сейчас на жилую оживленную улицу. И просто как выглядит сама улица. Очень много зелени. И причем вперемешку. Хвойные, пальмы и все остальное. Разметка для парковки электровелосипедов, а желтой отмеченная парковка для обычных велосипедов. Вот там стоит велосипед на желтой парковке. Мы сейчас идем по городу Сиань, и нам идти километров, наверное, 10, мы не знаем, на каком автобусе двигаться. И сразу пришла мысль в голову, что без WeChat, это приложение китайское, на котором общаются, и WhatsApp, грубо говоря, и браузер, и поисковик, и все-все-все в одной аппликации. И можно оплачивать также всякие разные продукты, сделки и так далее, то есть услуги разные. И получается, что без аппликаций и без интернета ты просто не человек, ты не можешь сделать ничего абсолютно. То есть можно лишь ходить пешком и смотреть по сторонам. Вот так вот живут китайцы. Это машина китайского производства для местного рынка. Сейчас мы покажем, как переходить улицу в Китае. Просто в неположенном месте подходим к краю. Едут машины, а дальше пешеходка еще. Точнее, не пешеходка, велосипедная дорожка, а дальше пешеходная дорожка. Иногда непонятно, потому что по велосипедной дорожке едут мотороллеры, машины часто едут. Вообще любой транспорт, кто хочет, тот едет где угодно. Также машины паркуются на тротуаре. Но здесь сильное движение, здесь будет сложно перейти. По пути в кафе мы зашли в магазинчик небольшой. Я хотел, так скажем, быстренько перекусить и нашел такие вот сладости, получается. И весь нюанс в том, что цена была 13 юаней, это евро 70. И казалось бы, довольно дешево за килограмм. Но когда мы начали платить, оказалось, что китайцы считают, почти все цены указаны за полкилограмма, а не за килограмм. И в итоге цена получилась 27 юаней за килограмм. То есть в 2 раза дороже. И порция, вот 3 штучки вышли почти евро вместо 50 центов. Так что надо учитывать, что все цены указываются за полкилограмма. Порции в 2 раза меньше. Но в кафе порция довольно большая. Так что порцию в кафе можно делить на 2 людей. Пожалуйста, будьте внимательны. В Китае цена за полкилограмма. Пожалуйста. Это как в анекдоте. Будь осторожней, тут один псих идет по встречке. Ты не поверишь, тут все психи. Здесь всякие непонятные штуки, мешки с перчиком, потом вообще неизвестно что. И такой интересный рассказчик. А вот это, походу, листинори. Я очень хочу их попробовать. Они не такие плоские, как мы привыкли видеть их в роллах. Но вот надо спросить, сколько они стоят. Ну, такой вот открытый магазинчик. О, лапша прозрачная. Как она называется? Прикольно. Просто чистят бамбук. В моем представлении Китай представлялся вот примерно такими вот огромными жалюзями.
забор кирпичный и вот такие трущобы. Ну ладно, это, конечно, не трущобы, но такие вот трехквартирные дома. Мы идем уже не первый час. А куда мы идем? Или я уже говорю, куда мы идем? Потерпите немножко, скоро вы сами все узнаете. А китайцы еще хитрее, чем я думал. Как избавиться от мусора? Перерабатываемый мусор нужно класть в рот. Очередная лонг-версия европейской машины. Подожди, Ягуар? По-моему, она у себя дома. А тут у нас идет стройка. Но рабочие нежно позаботились о деревьях, обвязав их веревкой. Своего рода шибари дерева. На самом деле мы шли стритовать. Но тут пришел Фрэнк и вырвал нас из цепких рук. И говорит такой: ну его нафиг, дома будете зарабатывать. Пойдем поедим. Мы сейчас пришли на ночную улицу, где мы перекусим вечером и отправимся дальше смотреть одну достопримечательность. Правда, я еще не знаю, как она называется, но довольно известная и познавательная. Надеюсь, что что-то будет видно в этой темноте. А сейчас мы пойдем кушать. Все. А теперь Фрэнк начал меня передразнивать. Шутка. Он и вправду по-мастерски повторял половину сказанных нами слов. Если не ошибаюсь, то это вроде каракатица. А это точно дуриан, самый вонючий фрукт, зато очень полезный и вкусный. Говорят, от него бывает зависимость. А это йогурт. А этот огромный плод называется джекфрут или хлебное дерево. Еще не пробовал. О, а это мое любимое. Свиные ножки. Мотороллеры, люди, шум. Мужики киянками отбивают рис до состояния теста. Кайф. А вот долгожданная достопримечательность для самых внимательных зрителей. Вот и одна из первых достопримечательностей. Наш друг сказал, что она называется Тонг Тауэр, либо вышка Тонга. Но Тонг — это барабан, так что это барабанная вышка, если правильно переводить. А сейчас мы подошли ко второй достопримечательности, это Bell Tower, это вышка колокол. Вышка, в которой находится колокол. Логично, по-моему. Вот. Пойдем дальше гулять по городу. Это еще одна ночная улица с кучей сувенирных магазинчиков. И, скорее всего, дальше будет опять еда, потому что это такая, так скажем, традиция китайская. Еда и сувениры. Перед нами куча сувениров, но я почему-то готов поспорить, что они сделаны в Китае. Мы идем в направлении вот этой вот пагоды. Что такое пагода? По-моему, лучшее объяснение пагоды — это перевод с китайского «башня сокровищ». Но из-за большого количества людей мы передумали, так что делаем небольшой крюк и идем в сторону станции метро. Вот так робот делает кофе. Представляете?
Италии все равно кофе вкуснее, чем приготовленный в Китае роботом. Ну все, мы отправляемся домой, потому что Фрэнк сказал, что в городе еда очень дорогая. Еда стоит примерно 7-8 юаней, а у нас дома всего 5. Наш очередной вечерний перекус от нашего друга Фрэнка. Огромное спасибо Фрэнку за то, что он нас угощает и позволяет жить у него. Это прям праздник какой-то, если честно. Замечательный человек Фрэнк. Спасибо тебе огромное. И, кстати, мы опять берем лапшу, и здесь она стоит меньше $1. То есть она стоит где-то 90 центов. Не знаю почему, но я думал, что мы в центре. Оказывается, до центра здесь 35 километров. То есть 35 километров до самого центра, куда мы приехали в самом-самом начале. Вот, кстати, нам принесли нашу порцию, точнее, мою порцию. Вот, из чего она состоит. Картошка, зелень, сыр тофу, вот он сыр тофу, и что здесь еще? Ну и, так скажем, подливка, я не знаю, как правильно написать, соус. Вот он в самом низу. Еще добавляют остроту, но, честно говоря, я не хочу уже больше острого, я очень много острого съел. Ну и, как всегда, чеснок. Без чеснока здесь не едят ничего. Здесь готовят еду, тут же машины катаются, люди сидят, кушают, стоянка. Да, вот прикольненько так.